прилепские дворики, наверное, да, Коля? Потому что там же прилепа, это прилепы два с коттеджами, с прудом. С прудом, да. Мы приехали в гости на обалденный пруд. Ну-ка, ну-ка. Что тут? Ой, свежий какой воздух. Это Тула, товарищи. Тула. Несколько километров до Тулы. Не знаю, там 10 или сколько. Здорово здесь. Мы готовимся к шашлыкам. Но чтобы они хорошо готовились, надо сначала выпить за встречу. Посмотри, в каком красивом доме ты живешь. Я вчера пошел за пивом, прямо обомлел. Целовал его слепой, расплакавшийся дождь. Извиняюсь, что всю зиму гриппом проболел. Я стоял бы, любовался до скончания дня. Как здорово на природе. Такая вкусняшка. Первая партия закончилась. Подошли ко второй. Ой, много ли для себя? Ой, как здесь вкусно пахнет. Шашлыками. Это чайки. Удивительно, на этом озере чайки. Море-то далеко. Откуда они тут взялись? Часов 5:30 вечера. Комаров пока еще нет. Какое счастье. Такое спокойствие. Ветер стих. Просто красотища. Тебе достался самый тяжелый час. Воспоминания детства. Шашлыки сделаны, теперь хлебушек на углях. Причем он такой вкусный получается, румяный. Хорошо заходит, говорят. И солнышко уже вечером, 7:00. Оно низкое, и оно не жаркое. Так самое главное, не прозевать. Ух ты, как этот подрумянился. Видимо, угли здесь получше. Ждем. Ждем. И подрумяним их. И будем их хрумкать с мясом, да. Кажется, эти двое уже ловят рыбу. Давайте посмотрим, кто у них клюет. Правда, у нас удочек нет. Но я так понимаю, что у них виртуальные удочки. Ну что, клюет? Каждый. И дальше все клюют. Посмотри, Серега, видишь, закинул. Вообще крутяк. Да, они сидят, ждут, когда клевать начнет. Натаха тоже закинула. Они, говорит, мы уединились, говорит. Держусь, Ник. Вот так. Кайфу. Да, вообще классно. Смотри, какой релакс. Рябь на воде. Ну. Да. Вообще. Все, Серега, комары начали кусать. Интересно, рыба есть или нет, клюет, не клюет. Че, рыба пошла, наверное, так ржет. Ведет.
Хлебушек твой клюет, смотри. Да, да, да. Сначала все отказывались, да? Целовал его слепой, расплакавшийся дождь, извиняясь, что всю зиму гриппом проболел. Я стоял бы, любовался до скончания дня вместе с нашим участковым, молча под грибком. Но в пакетике прозрачном дырка у меня, и все время утекает пиво из него. Я ушел в апреле, я нашел повод. Я замерз, укутываясь в твой холод. Вечерело, почти 8 часов вечера. Солнышко за облаками, и сразу, когда оно исчезло, так похолодало. А мы гуляем вдоль этого пруда. Так хорошо. Там-тарам, там-тарам. Там-там-там-там-там. Там-там-там-там-там. Ой, свежий воздух, конечно, офигенный. Свежий повитря. Пошел на улицу встречать лето. А лето — это маленькая жизнь. Лето — это маленькая жизнь. Порознь тихо подрастает на щеках. Порознь, дом плывет по лету. А меня нету. Лето — это маленькая жизнь. Странно, мы все время были в городе одном. Ты все там же, в доме на последнем этаже. А я в различных точках, именующихся дном. Впрочем, если пить, то нету разницы уже. Ой, как красиво тут. Это да. А сверху какие виды. Вон там подальше, не смотри сюда, здесь ужасно. Не, здесь тоже красиво. Не, я имею в виду Бугор Прилепский. Вот этот. А в свои годы наш папа, ну, его друзья, когда в школе, здесь на лыжах спускались. Это крутая горка. Это река Упа. Та, которая протекает и по Туле. Все хочу сказать, по Колумне. Спокойно, спокойно, ее даже не слышно. Течение жуткое. Да? А на вид она такая прям фифочка. По дороге обнаружили это странное растение, которое выше меня ростом. С такой шапкой, вот так вот длинная, с почечками. А стрекоз сколько тут. Господи, какая красотища. Это нам почаще на природу выезжать и в разные места. Мы идем вот на тот холмик. Бугор, как они называют его тут в Прилепах. Птицы поют, стрекочут кузнечики. Опа, ну красота. Бабочек очень много, коричневых, таких. Очень много. Во дворе их прям фотографировали, аж фотосессию им сделали. О, этих растений, которые высокие, много, он еще. Так, сейчас мы будем забираться наверх. Нам сказали, что оттуда очень красивые виды. Поднимаемся, тут, оказывается, клубники, плантации вдоль. И она такая уже, ну, она мелкая. Вот такая. Ее много. Говорят, очень вкусная. Восхождение совершаем. Какая красота, мы это сделали, поднялись на бугор, немножко пыхтим, но настолько здесь красивые виды, что правильно сделали, что пошли вот погулять по окрестностям. Вот нам показывают такие места, деревня Прилепы, и, наверное, во многих деревеньках России вот так красиво, потому что у нас такая страна офигенная. И глядя на все это, хочется спеть.
Широка страна моя родная, много в ней полей лесов и рек. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Вот так, слышите, птицы поют. Березы шумят. Здесь дубы, осины, вязы, березы, клены. Внизу вдоль реки голубые, немножко голубизной ивы. Просто офигенно. Дуб, старый-старый дуб. Старый клён стучит в окно. От того, что ты идёшь по переулку. Ух, наслаждение! Ути-ути-ути-ути-ути-ути-ути, майский жук, ути-ути-ути. Куда-то бежит, торопится. Вот мы прогулялись по окрестностям. Возле дома такой куст рост. Уже розочки отцветают, это не такие мелкие, потому что был ветер. И когда ветер, вообще в Рязани, в Туле такие ветра. Мы, короче, не застали пионы, которые здесь уже стоят, остатки. И вот розочки, они маленькие, а были когда-то большие. Как они пахнут, розовый куст. Он высокий, вот. Выше меня намного. Уже рост мало, рост. Но проходишь мимо, так благоухает. Просто... Ой, пахнет офигенно. Вкусно-вкусно. В общем, вот такая деревня Прилепы с окрестностями. Саму деревню я показывала зимой, как поселочек. Он частично поселочек, частично деревня. У каждого свой огородик. Где-то на поле садят картошку и что-то возле дома. В общем, здорово. Здорово в деревне летом. Лучше, чем зимой. Здесь вот живут люди. И счастливы по-своему. Ну, я с вами прощаюсь. Мы поехали в Тулу. Посмотри, в каком красивом доме ты живешь. Я вчера пошел за пивом, прямо обомлел. Целовал его слепой, расплакавшийся дождь, извиняясь, что всю зиму гриппом проболел. Я стоял бы, любовался до скончания дня вместе с нашим участковым, молча под грибком. Но в пакетике прозрачном дырка у меня, и все время утекает пиво из него. Я ушел в апреле, я нашел повод. Я замерз, укутываясь в твой холод, и пошел на улицу встречать лето. А лето — это маленькая жизнь. Лето — это маленькая жизнь. Порознь тихо подрастает на щеках. Поросль дом плывет по лету, а меня нету. Лето — это маленькая жизнь. Странно, мы все время были в городе одном. Ты все там же, в доме на последнем этаже, а я в различных точках, именующихся дном. Впрочем, если пить, то нету разницы уже. Я и не заметил, что конец мая, что давно повесилась метель злая. Выпил с участковым, смотрю лето. А лето — это маленькая жизнь. Лето — это маленькая жизнь. Порознь тихо подрастает на щеках. Порознь дом плывет по лету, а меня нету. Лето — это маленькая жизнь.
И хотя в окне твоем ночует наша грусть, я в мусоропровод бросил два своих ключа. И к тебе я точно этим летом не вернусь. Я хожу в кино и в парк культуры по ночам, а ты вернулась с моря. Я вчера видел, словно прошлой жизни посмотрел видик, видик про разлуку, про твое лето. Лето — это маленькая жизнь, жизнь, в которой не было ни дня фальши. Вряд ли кто-то точно знает, что дальше. Только участковый мне кивнет молча. Лето — это маленькая жизнь.